День языков народа Казахстана, да? И в нашей школе проходит декада, посвященная этому празднику. В этом году, ребята, очень много юбилейных дат. Вот сейчас прозвучит стихотворение о родном крае Джамбула Жабаева. Называется это стихотворение «Богатство земли». Весне я рад, пора труда, ушли бесследно холода, растаял снег, дымятся горы, в тепле земли моей просторы, во врагах талая вода. Колхоз Жамбула поспешил пахать поля, он в пашне жил, без дела день, один не прожит, козы искусно так не крошат. Смотри, пшеницы всход богат, а Салатау водопад, вода прозрачная, большая, и все посевы орошая, а рыки звонкие журчат. Земля богатств не утаит, живи в труде и будешь сыт. Одно стихотворение сейчас о родном крае прозвучит исполнение Вероники и Кати. Стихотворение это о горах Алатау. Его Жамбул Жабаев написал с большой любовью. Зеленые сосны, звенящие хвой, поют свои дикие песни в лесах. В садах под плодами ломается сук, в них сочные яблоки, сладкий урюк. В горах созревают пурпурные вишни, ковры земляники аллеют вокруг. В лугах зеленеющих, как изумруд, джейраны и туры кочевья ведут. Багровые лисы и снежные барсы, медведи и волки в ущельях живут. В долине меж гор под парящим орлом густой синевой блестит водоем, веселые стаи играющей рыбы мерцают в воде голубым серебром. На склонах трава от лучей золота, луга в бирюзовых и желтых цветах, а ниже, напевно в журчании арыгов, столица красавица Алма-Ата. Наших лучших коней приплод, груды яблок, сладкие как мед. Это все вам должно помочь, душе булгов откинуть прочь. Не бывать им на нашем жиле, не жалеть им на нашем селе. Ваших дедов помнит Жамбул, ваших прадедов помнит он. Их ссылали в его аул, и кандали он слышал звон. Пережив 4 царей, испытал я свирепость их. Я хотел, чтоб пала скорее петербургская крепость их. Я под рокот моей струны воспевал, уже посетил грозный ход Балтийской волны, где бурлил всенародный гнев. Это ваших стройных домах, проблеск ленинских слов лучей. Заиграл впервые в потьмах, это ваш и больше ничей, и натиск его речей, и руки его первый взмах. Ваших лучших станков дары Киров нам принес неспроста. Мы родня вам с давней поры, ближе брата, ближе сестры, Ленинграду, Алма-Ата. Не случайно Балтийский флот, словно мужеством 2 веков, делегации моряков в Казахстане ежегодно шлет. Недаром своих сынов с юных лет на выручку мы шлем к Неве, к основе основ, где мужая зреют умы. Что же слышит Джамбул теперь, к вам в стальную ломится дверь, словно вечность проголодав, обезумевших от потерь. Многоголодный жадный удав, сдохнет он у ваших застав. Без зубов и без чешуй будет в корчах шипеть змея, будут снова петь соловьи, будем вольная наша семья. Ленинградцы, дети мои, ленинградцы, гордость моя. Ой, полки Ворошилов идет, вдоль холмов и долов идет, Невских он новоселов идет, Невских он старожилов идет. Без печален будь Ленинград, скажет Сталин, в путь в Ленинград. Все пойдут на выручку к вам, полководчески меня в словам. Предстоят большие бои, и не будет врагам жития. Спать не в силах сегодня я, пусть подмогой будут друзья. Песни вам на рассвете мои, ленинградцы, дети мои, ленинградцы, гордость моя. Да, такое патриотическое стихотворение Жамбула Жабаева. Ребята, благодаря этому, стихотворению Жамбул Жабаев стал известен не только в Советском Союзе, но даже и за рубежом. В русском переводе это стихотворение стало известно в Китае, в Чехословакии, в Англии, в других разных странах. И казахский певец стал родным поэтом для всех народов мира, не только Советского Союза, но и всего мира. Жамбул Жабаев, ребята, его творчество очень бесценно. Люди будут помнить все его произведения, все его стихотворения. Он прожил очень большой путь, столетний путь прошел он со своим народом. И вместе с казахским народом
он был призван и в Октябрьскую